Мої колеги, я не знаю, знаєте ви чи не знаєте, що у вас, у вас зараз звинувачують державні зраді. Це дуже серйозне звинувачення. Можна звинувачити в будь-якому, так як зараз у нас ситуація в країні, і війна з Росією, і мої колеги, я в тому числі і мої виборці хочу знати. Я засловно зачитаю просто, то, що я прочитав на одному з вазичних сайтів. нашим местом керует агент службы безопасности соседней страны. Скажите, пожалуйста, вы являетесь агентом службы безопасности Понимаете, <с> страны? Да. Понимаете, почему справа? Может, вы не знаете, допустим, ну, нормальная точка зору людей. Если человек молчит, значит, молчание не только на согласии. Если вы не сгодны, дайте ответ. Это все? Уважаемые друзья, я готов давать ответ, когда мне задают питания нормальные люди. Что касается сайтов, которые вы, уважаемый депутат, называете, то это не сайты. Это один сайт, который организовал великий державный и местный деяч который когда-то работал у нас в Висвиконкоме и который за моим предложением покинул эту работу. Сам себе поэт называется. У нас есть пару поэтов в городе Латыши. Фамилия его сколько? Я никогда не читал этот сайт, читать не буду. То, что мне Валерий говорят об этом, коллеги, это правда. Если бы я был доктором, психиатром, я бы давал комментарии на страницах этого сайта. Я не доктор, и больным людям консультацию не даю. Потому что меня за это могут привлечь. Что касается государственной измены. Кто-то хочет, чтобы у нас пришли сталинские времена. Кто-то критикует сталинизм и хотят под маркой тех событий, что бывало в 1937 уроке Лайсу Сид на Соси доказал, что не той бумажкой кто-то в туалет сходил с портретом чьим-то. Или сказал не те слова, и людям под ногти загоняли его ручки, и они признавались, что они шпионы английские и так далее. Я уверен, что такие поэты не найдут поддержку в обществе. Это кукловоды которые водят метковыми. Они находят человека, который проиграл уже два суда, проиграет еще один, и я себе деньги не беру за моральные шкоды, направляю в детские садики. И эти кукловоды будут складываться потом метковым в очередной раз. Официально вам заявляю, никто в этом государстве, ни СБУ, ни прокуратура, ни другие силовые структуры, никаких претензий или обвинений в мой адрес не направляли по поводу державной измены. Митков обратился к президенту, к генеральному прокурору, главе Верховной Рады Украины, наверное, еще в бане прачечной комбинат, с требованием привлечь меня за государственную измену каким-то там какой-то ответственность. Ему в этом было отказано один раз. Он обратился почему-то совету, в суд. А у нас есть такое правило: если я на вас напишу, что я допускаю, что вы совершили отклюсь, там, ну, измену, зраду или нарушили закон, то на ваше заявление никто не рассуждает. Это правда или нет, обязаны открыть. есть ли такое преступление. И после этого принять решение, если это правда, привлечь к ответственности, кого обвиняют, направить дело в суд или другие меры, какие-то штраф. Или ответить жалобщику, что в результате расследования не выявлено каких-то нарушений. В результате Винницкий суд заповязал следователя СБУ открыть такое ЕРД. Оно было открыто, но не по государственной измене. В числе тех обвинений Митков, которые я написал на 27 листах, есть обвинение в том, что Мистер Голова совершил превышение своих полноважий. Это так думает Митков. Следователи изучат это, пока я никакой, ну, никаких действий ко мне никто не спрашивает. Если такое будет, меня накажут. Если Митков в очередной раз ошибся, мне скажут о том, и Миткову что в моих действиях, в моей работе нет такого состава преступления. Вот, Валерий, то, что я могу сказать и то, что есть. Я очень сожалею. Я этот сайт и читаю. Я откровенно говорю, пусть на меня подадут они в суд или куда угодно. Это провокационный сайт. Он не служит идеям объединения громады. С этого сайта льется грязь и вранье. Я очень сожалею, что некоторые депутаты и жители... Ми такі вчинки повинні підтримувати. І це кожного із присутніх тут, вони повинні, якщо є такі вчинки, як є вимагання табарів, чи людей е, змушені до дачі цього хабаря, вони повинні звертатися в правохоронні органи. І я вважаю, що це не є якісь е, протизаконні якісь е, вчинки. Я, я хочу прокомментировать то, то, что я услышал, и то, что после того, когда средства массовой информации тоже кое-что объявили нам, я тоже интересуюсь определенным моментом. Я хочу обратиться к вам, ко всем. Не каждый человек сделает такой честный поступок, как сделал Владимир то есть его руководитель непосредственно, угрозами, что он лишится своей посады, угрозами, что в этот день, в пятницу, была квалификационная комиссия, которая принимает решение работать тому или другому клубу, или работать, он ему угрозами по телефону, смс-ками, угрожая, что он лишится посады, вымогал с него 8 тысяч гривен этот человек мог не говорить никому. Это его дело было, давать не давать. Но не милиция к нему пришла, а он пошел к начальнику милиции. Он сделал то, что мы должны делать все в стране. Мы должны ему за это низко поклониться. А подонки, которые несколько лет уже нигде не работают и прикрывают на весь мир. А уже право Володи звертаться за тем, чтобы привлечь к ответственности за то, что его порядочность, честь, гандя. Кто за то, чтобы признать, что данный сайт распространяет лживые сведения, которые порочат людей города Ладыжина, прошу проголосовать. Кто против? то утримался? Раз, два, три. Три человека утрималось. Решение принято. Наше решение, оно просто говорит громаде Ладыжина, что есть такие ганайбные факты, есть непорядочные люди. Оно не привлекает и ни на кого ни в чем не наказывает. Проснется совесть, изменит свое отношение к информации. Навряд ли проснется, потому что тот, кто определяет себя великим поэтом, жизнь показывает, обычно тот, кто пишет стихи, он подписывается псевдонимом, и никто не знает, кто их написал. А вот когда уже людям нравится, что какой-то там Левин пишет хорошие стихи и уже признают эти стихи, тогда уже говорят, за Левиным стоит Чехов, Лемонтов и так далее. А у нас наоборот, выпускают книжку, продают ее в кабинетах. И стучат себя в грудь и говорят, какие вы поэты. Больше нет вопросов? Сессию начнем. Я имею в виду по порядку даже надо. Нема. Вот Первое Перше питання, шановни друзі.